же быть, тут-то посылочка. Мы-то посылочку открыли. В общем, бесполезная вещица. Ага, она невкусная, а на вид безвидная. В общем, нам и не нать. Бабули, это же особые палочки. В них Дедушка Мороз волшебство спрятал. Только заработает оно в добрых руках. Да? А мы что? А мы супер добрые. На посылочку просто так не отдадим. Ой, еще повредничаем. Выкуп давайте. Заломаю. И я. Ну что ж, бабули, а не пожалеете?